Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня к нам в студию пришли гости. Анил Джан-Виджай, индийский переводчик, очень известный в своей стране, а также преподаватель МГУ. И Гунда Саканя, наша поэтесса и переводчик. Нас собрало сегодня событие, которое уже несколько дней отмечает наша республика. Юбилей поэта, публициста и киносценариста Даура Зандария. Дело в том, что этот человек, несмотря на то, что прошло уже и не так мало времени, но, по-моему, он недооценен все же нами, мне так кажется, и говорить о нем надо много, долго, и наше молодое поколение, конечно, должно о нем знать подробно. Я хотела бы обратиться к нашему гостю из Индии. Анил, скажите, пожалуйста, как вы познакомились с Дауром, нам это интересно, и что привело вас к тому, что вы сегодня приехали сюда? Это был 1987 год. Я учился в литературном институте в Москве, и со мной училась группа русских переводчиков, молодых переводчиков. В этой группе, чтобы увидеться с этой группой, приехал Даур Зандария. И мы с ним познакомились, и он вечером меня пригласил в Союз писателей России. Я вечером туда приехал, мы сидели, очень долго разговаривали, он интересовался индийской поэзией, индийской литературой. Я тогда, можно сказать, об абхазской литературе ничего совершенно не знал. И я у него спрашиваю: у вас там много поэтов? Он говорит: есть достаточно. И я ему говорю, что можно делать антологии абхазских поэтов. Тогда у меня почему-то было такое желание, чтобы переводить всех наций Советского Союза на хинди. Знакомить индийского читателя от советской поэзии, настоящей советской поэзии, которая есть. И я ему говорю: давайте мы сделаем, я сделаю, с вашей помощью, антология абхазской поэзии. Он обрадовался, он говорит: очень хорошо, давай сделаем. Я говорю: вам только надо мне, чтобы стихи предоставить. Потом я у него спрашиваю: есть какая-нибудь у вас антология абхазской поэзии на русском языке? Он говорит: нет, на русском языке ничего нет. Я говорю: хорошо, тогда вы соберитесь, поэтов, и мне пошлите стихи. Так мы договорились, уехали, и через 20 дней где-то он обратно приезжает. Тогда не было так много телефонов, у нас вообще не было, мы в общежитии жили. Он приезжает, он мне говорит, что я тебя приглашаю в Абхазию, чтобы ты познакомился с поэтами, писателями абхазских и посмотрел, какая у нас культура, какой дух. И я говорю: хорошо, я согласился. И он в июне меня пригласил. Это июнь 87 года. Он меня пригласил сюда, в Сухум. Тогда это называлось Сухуми. Сухуми, да. Был прямой рейс, сейчас нет рейса. Тогда был прямой рейс Москва-Сухум. И вы приехали? Приехал на 10 дней и жил в гостинице «Абхазия». Позавчера я гулял на береже,
На на набережной. набережной и Увидел, увидел гостиницу. Я говорю, это та же гостиница. узнал. Узнал. И таким образом я приехал сюда. И мы с ним начали ехать по разным Он стал можно вас сказать, знакомить, да? Районом, да. районом разные люди, Достопримечательности. разные. Какая культура, вот это надо было знать. Он меня познакомил с очень разными людьми. Одна деревня, вторая деревня, города, там Гагра, Гудаута и все другие. Успел на свадьбе побывать, на похоронах, увидеть, как проводится. То есть Да. у вас такое общее впечатление об Абхазии уже возникло? Не только это положительное впечатление, это Ну, само собой. великолепное, хорошее впечатление, которое я до сегодняшнего дня не могу забыть. И он меня говорит, что давай пойдем встречаться с Первым председателем Союза писателей. Потом это председатель Союза писателей, ему сказали, что надо обязательно, он у нас первый индийец в Абхазии. И надо его вести к первому секретарю. Представить. Он говорит, давай к Борису Викторовичу тебя. Мы туда приехали, с ним он очень, как вам сказать, просто очень сердечно нас встречал, принял. В субботу мы вас приглашаем к себе. И вы в субботу приезжаете около 10-11 к нам. И мы поехали в субботу в деревню. Его родители встречали с просто объятия меня взяли. Там собиралось еще, можно сказать, много людей из деревни. Они все меня очень приветствовали с большим сердцем, можно сказать. Папа говорит, папа Бориса Викторовича, что вот есть свадьба, вам надо показать свадьбу. И мы поехали, посмотрели свадьбу, как абхазская свадьба. Но культуре же встречаться, посмотреть, какая абхазская культура. Посмотрели свадьбу, вернулись. И я говорю, хорошо было бы посмотреть, как похоронят похороны, как похоронят абхазцы. Но это уже мы не можем. Ну, все равно они позвонили, узнали, что в ближайшей деревне там идет похороны. И они меня туда везли. Потом были поминки. На поминках большие тосты. Это я до сих пор помню, что сколько большие тосты. Мы вернулись, все это посмотрели. Там я первый раз мамалига попробовал, поел. И мне сказали, как мамалига делают из кукурузы. И я еще видел у каждого дома в деревне на крыше сушат кукурузу. И я вообще обалдел, кукурузу так много едят. У нас мы пшеницу кушаем, а здесь кукурузу. Ну, мне понравилось, что кукурузу можно взять. Я почти 5 лет не был в Индии тогда, жил в России. И у нас попкорн делали тогда из кукурузы. Я им объясняю, что можно жарить эту кукурузу и делать хлопья, и можно кушать это хлопья. Аниль, ну, понятно, вам показали то, что обычно мы показываем людей, которых хотим познакомить с нашими традициями, обычаями и так далее. Они, когда ехали с деревни Бориса Викторовича, задержались. А Аниль переживает, что вот самолет в 3 часа, пожалуйста, мне надо быть в аэропорту. А Борис Викторович говорит, вы не спешите, у нас все будет так, как нужно. И вот они по дороге едут
собирают на речке песок. Аниль говорит, у меня самолет в 3 часа. Он говорит, вы не переживайте, вы успеете. Он не может понять, как в 3 часа самолет взлетит, а он остается. Ну, куда деться? Послушался, выждал. И вот они приезжают опять в город, ему там опять стол накрывают. Он со своими подарками. Вот он рассказал, я не знаю, как ему подарили этот рог. Не забыл, он оставил, постеснялся. Взять Вернулись за этим рогом. Это все время он переживает, самолет. Песок ему собрали, эту кукурузу там, которую хотел Аниль взять с собой, тоже взяли с собой. И в итоге они 5:30 приезжают в аэропорт, он думает, все, уже самолета нет, Улетел. а самолет стоит и ждет. И они с Дауром, со всеми этими подарками бегут на самолет, и по дороге, кажется, рвется пакет целлофана, высыпется кукуруза, высыпается. И тут Даур начинает подбирать вместе с Анилем кукурузу и видит Борис Викторович, самолет не успевает, он тоже подбегает, помогает им все это собрать. И кое-как Аниль успевает на трап подняться, и весь самолет сидит. Ну, кого этот самолет 3,5 часа ждет? Кто этот человек? И вдруг видят, идет человек такой весь скромный. И они не могут понять, почему вот ждет самолет этого маленького скромного человека. Но это был для нас гость, для нас это было от Бога. И по всем правилам абхазского этикета наш Борис Викторович сделал все, как это можно было сделать в лучшем виде. И вот он мне когда рассказал, так хотелось вспомнить таких руководителей, таких личностей, которые умели ценить свою культуру, культуру других народов, ценить личность в человеке, талант. И сделать все там самое невозможное. Это дорогого стоит. Я вспоминаю его всегда с таким благоговением и благодарностью. И дай нам Бог в будущем молодые руководители, которые будут приходить на руководящую должность, чтобы вот именно то тепло и то внимание, и ту любовь проявляли к своему народу. Спасибо большое. На 3 часа в советский период компания «Аэрофлот» это было круто. Вот человек-свидетель, который был, да. Какое сложилось у вас впечатление? Вот вы же были в 87 году. Да. Вот какое сложилось, вот, если говорить честно и откровенно? Вы понимаете, я коммунист, и мне все было близко, очень-очень близко. И потом я смотрел на людей, они чистые лица, чистое сердце, музыкальные люди, очень, как вам сказать, честные люди, те, которые работают и живут. И это для меня тогда было главное, потому что тогда я сам был молодой, и в Индии это ты не увидишь на лицо людей. А здесь просто народ, простой народ. И мне очень понравилось все это. Очень понравилось. И абхазский дух был музыкальный дух, самое главное. Такой чистый, хороший музыкальный дух. И я, можно сказать, что как будто купался в абхазской культуре тогда. И полностью был как абхазец сам стал. Настолько прониклись, что Конечно, стали... конечно. Да. И вот до сих пор я не могу забыть то, что я видел тогда. Аниль, скажите, пожалуйста, ну, насколько мы знаем, антология поэзии в те годы не получилась. Потом произошел большой перерыв почти 30 лет, когда вы снова столкнулись с творчеством Даура Зантария. Скажите, пожалуйста, во-первых, расскажите нам немножко о поэзии, ведь вы перевели почти 30 стихотворений его. Расскажите о нам, и мы бы очень вас попросили, чтобы вы на своем языке прочитали одно из его стихотворений. Да, я, конечно, прочитаю, я приносил с собой там его стихи.
И на русском языке у меня есть, я перевожу с русского языка, абхазский язык я не знаю. Но все равно, что главное в поэзии Даура. Даура, что он чувствует время, он чувствует будущее, мне так кажется. Сейчас, когда уже все произошло, его стихи, вот те, которые ранние стихи, да, еще вот я хочу сказать, тогда я тоже переводил стихи Даура, переводил, напечатал в одном журнале и потом забыл. Вот сейчас я опять начал переводить, мне предлагали 3 года назад переводить его стихи. Ну, я взял и перевел, но я уже не помнил Даура, я уже забыл, что это тот же Даур, который мне показал Абхазию, но Абхазию я помнил. И у меня было чувство невыполненного долга, да, и что ответственности у меня лежат, что я тогда обещал, я как будто посмотрел культуру, посмотрел жизнь, ездил, и этот долг у меня был с собой. И я все время в Москве тоже искал антологии какие-нибудь абхазских поэтов, но не нашел. Сейчас, когда мне предложили, я решил переводить Даура. Кроме Даура еще искал абхазскую поэзию. А не нашел. В интернете нет. В интернете нет абхазская поэзия. Я именно поэт, я перевожу, люблю переводить стихи, поэтому искал только поэзию. Ну, перевел Даура, там 3 стихотворения и оставил. В прошлом году мне опять Сид говорит, ты что, не переводил Даура? Я тебя просил Даур Зантария переводить. Я говорю, ну, я переводил, я ему показал. Он говорит, ты можешь еще стихи его переводить? Я говорю, давай. Он 20-30 надо переводить. Я говорю, хорошо. У него всего 340 стихов. И я 30 стихотворений перевел его. И я забыл совсем, что Даур Зантария. Я не помнил. Стихи перевел, но я его не помнил. А потом в феврале он мне говорит, что вот ты помнишь, ты переводил стихи Даур Зантария, вот сейчас у него юбилей, и мы отмечаем юбилей в Абхазии. Сухуми, и ты должен туда приехать обязательно. Я говорю, хорошо, я приеду. И в это время я вспоминаю, что тот человек, который со мной гулял, который меня приглашал, его зовут тоже был Даур. И я Сиду говорю, что это Даур, наверное, тот же Даур, который меня приглашал. Он говорит, нет, это не может быть. Даур был совсем другого человека, другого склада человека, и он не мог тебя пригласить. И как только я видео смотрел, я ему говорю, вот это он же, это же человек, Даур Зантария, вот это он меня приглашал. И он стал таким большим поэтом. Но я удивился, что его юбилей отмечают. Обычно, знаете, нас трогает в поэзии то, что в чужой поэзии трогает то, что у нас самих. То есть мы как бы узнаем это чувство в другом человеке. Вот вас что тронуло в поэзии Даура? Вот я вам говорю, до сих пор я переводил все это. Я переводил, как будто у нас самих обычно все. Потом я посмотрел еще раз. Я вот вам говорю, сейчас у меня 6 стихов, которые хорошо сделаны.
Прочтите нам все же стих. Мы бы хотели послушать, как это на хинди звучит. Да, я помогу, и Да. потом расскажем Как звучит это, предысторию. что за Да. стихотворение, и как оно на русском. Даур Зантария «Ночь». Ночь над деревней беспредельно глубока. Повсюду тишина в объеме целокупном, что дальний лай собак, что ближний звон сверчка, все стало чуждо, и роднее звездный купол. गांव के ऊपर छाई है ये रात बेहद काली, चारों ओर फैला है देखो बस मौन ही मौन, दूर भौंक रहे हैं कुत्ते, पास झिंगुरों की आली, सब कुछ लगे पराया, प्रिय है तारे नागदौन. Спасибо. Вот как получается, даур, звучащий на хинди, пришел и к индийскому читателю. А в интернете есть список, в котором опубликованы произведения, которые должен прочитать каждый цивилизованный, каждый интеллигентный человек. И вот мы должны сказать, что в этом списке есть и произведения Даура Зантария, в частности, Инджи Ханум «Обойденное счастьем». Вообще его произведение должен, конечно, я тоже думаю, прочитать каждый житель Абхазии, Гунда, правда? Ведь душа нашего народа, вот эта поэзия, вот эта какая-то надежда на лучшую жизнь, вот она, мне кажется, в его произведениях в частности. Что тебя трогает в творчестве Даура Зантария? Даур для меня настолько масштабный писатель, многогранный, глубокий, неординарный, оригинальный. Оригинален он был не только в своем творчестве, но и своей жизнью, поступками. Даур Зантария для меня летописец наших судеб, нашей истории, нашей как бы духовной составляющей, как бы ствола нашего народа, который как бы держит всю нашу культуру. Даур это очень тонко ощущал и умел передать, как никто другой, и передать так, чтобы это каждому было понятно и как свое он воспринимал. Это его мироощущение, мировосприятие. И самое главное, что он как творец, как мастер мог мастерски это передать, что ты оказывался на его месте. Даур Зантария, наверное, не до конца поняты и при жизни, и сегодня, потому что его глобальность, его душа, которая могла обять необятное, и поэтому, наверное, он прежде времени и состарился. Но он не состарился для меня, он стал как мудрец, который нам говорит из тысячи веков, чтобы мы могли в нем опыт наших предков, или как человек, который нам передает тайные знания, сакральные знания нашего народа, их мудрость, предупреждает, защищает. Даур на самом деле нес какую-то особую миссию в нашей культуре, в нашем народе, в нашей жизни для каждого из нас. У каждого из нас есть свой Даур, но он для меня прежде всего поэт, большой поэт. Хотя, может, немного стихов осталось, потому что была потеряна его рукопись на русском и на абхазском языке. Но и то, что осталось, каждый стих, это как целая вселенная для меня. Потому что каждая строчка, ты веришь как в Бога. Каждая строчка, это как бы кровью написано, сердцем написано. Я чувствую его дыхание, я чувствую его голос, я чувствую его искренность, можно сказать, до последнего. А Даур так и жил, вдыхая музыку молчания и выдыхая душу слов. Это на самом деле. Или как из синей лазури, из небес капает тишина,
это надо услышать. Настолько у него тонкие образы, настолько у него неповторимое видение мира, первозданное, живое. Это все Даур. Мы когда с Анилем встретились, эта встреча была на самом деле, как будто Даур вернулся вместе с ним, потому что вернулось то счастливое время, довоенное, когда мы все жили надеждами, жили любовью друг к другу, пониманием, искренностью. Да, может, у нас много чего потерялось. Аниль мне как-то вернул, потому что искренне человек пришел нам вернуть то самое обещанное, которое он Дауру обещал. Мы 40 лет не виделись, и вот нас Даур опять как бы связал, нас опять как бы мы встретились на конференции, посвященную Дауру. Я села рядом, даже не осознавая, интуитивно села рядом с Анилем. И когда его назвали, что вот из Индии поэт, Аниль, у меня в голове как будто сразу картина изменилась, я вернулась 40 лет назад в литературный институт, с нами учился из Индии Аниль. Я поворачиваюсь, я говорю: Аниль, ты не учился в литературном институте? Он говорит: да, я тебя узнал. И это была такая встреча, вот как родного человека, и как будто вместе с ним на минуточку пришел к нам Даур. Вот. И что я хочу сказать, мы не можем наговориться, поделиться с Анилем. И вот я говорю: Аниль, а вот Даур для тебя как? Он прозаик или как поэт? Как тебе больше, он ближе? Он говорит: он для меня поэт прежде всего. И хочу сказать, что вся его поэзия – это самая высшая поэзия. Вся его проза – это дышит поэзией. Каждый его образ, он настолько поэтичен, настолько он, сказать, вот, филигранный, настолько он живой, настолько, мне кажется, образы Даура, стиль Даура – это особого внимания требует. И думаю, что наша молодежь, наши филологи, ученые, литературоведы обратят на должное внимание на этого большого мастера нашей литературы. Гунда, я бы хотела продолжить вот твои высказывания, только тех людей, которые с Дауром непосредственно соприкасались. Вот писатель Атрошенко пишет: в Дауре мы имеем образец мифотворческого сознания. А Андрей Битов, друг его, писал о том, что повесть Инджи Ханума «Обойденная счастьем», она гениальна. Такое слово привел, которое, в общем-то, ответственно. Гениально. Здесь представлен новый жанр. Сплав эпоса и хроники, фольклора и летописи. То есть он считает, что после Фазиля Искандера в абхазо-русской поэзии прозе в частности, делать нечего было. Но Даур сумел найти свой собственный путь, свой индивидуальный почерк и сказать свое слово и в прозе, и в поэзии. Валентин Ежов, этот знаменитый легендарный кинодраматург, у которого Даур осваивал азы сценариев, написания сценариев, автор сценария «Белое солнце пустыни», он писал о том, что у Даура было своеобразное мышление, какое-то особое чутье языка, которое, в общем-то, поражало своей оригинальностью. То есть у него было то, к чему стремятся все творческие люди. Свой почерк, своя оригинальность, сплав юмора, поэзии и таланта. Я думаю, что время вообще все расставит на свои места, и он, конечно, займет свое почетное место в галерее наших абхазских и не только, и русских поэтов и писателей. Я надеюсь, что приезд Даниля это будет такой как бы знаковым символом для нас, для нашего народа, что мы должны все-таки миру открыться, свою культуру, чтобы у нас была связь и влияние друг на друга. Это нам очень необходимо, тем более в наш страшный век и время. Именно культура спасет все-таки человечество, нашу душу, нашу жизнь на земле. И мы хотим не только, чтобы Аниль переводил
наших абхазских поэтов, а мы хотим индийскую поэзию, индийскую литературу переводить на абхазский язык и здесь издавать в наших журналах, в нашем издательстве культуру Индии, как бы пропагандировать в Абхазии, и чтобы у нас были тесные связи в культурном плане. Это было бы для нас очень важно. Я буду вам помогать в этом, извините. Я полностью согласна с Гундой. В мозаике мира Абхазия должна занять, конечно, свое место. И все эти краски, которые мы имеем, конечно, должен увидеть весь мир. Не согласиться с этим нельзя. Я благодарю вас, мои дорогие, что вы пришли, и мы с вами вспомнили здесь о Дауре, вспомнили, значит, он бессмертен, пока мы его помним. Всего доброго, спасибо большое. Спасибо. Спасибо.